Итак, друзья, всем привет! И сегодня мы продолжаем играть о воде, И это 29-я часть. Всем добро пожаловать! И сейчас я вам покажу опять новости. Маленькие. Э, по лошадкам. Естественно, да. Значит, я купил вот такую вот шоколадку. Кстати, ее нужно переименовать. Вот эту К3. Убрать и все. Вот. вот она. Вот такая вот красавица. Э, у нее есть лучки леса. И э, она беременная, вот. Да. Также у вот нее ну небольшая, хотя можно. А также у нее она часокровная. Да. Она у нее как раз не такой редкий, да. Но все же он не понадобится, чтобы получить эту трофейку. Да, Ну вы знаете какую именно. По мастям этой породы. Да. Так что я ее купила. сейчас, значит, переименую ее. Так, так, все, подтверждаем. И идем следующие новости показывать вам. И также, как вы помните, думаю, да, в 28 части я говорила, что наша Алька скоро должна родить. И вот она родила двух близняшек, одного я уже продала игроку, который, который качал э, мою альку. Это была зарплата, ну, оплата, да, за то, что она прокачала мою красавицу. Хотя она говорила то, что может даже без оплаты, но все же это как-то нечестно, да, получается. Она прокачала мне э, лошадь, которая должна уже получить э, розеточки, и она получит розетки, а я не ну, как бы, бесплатно, да, но это как бы не чисто с моей стороны, так что я все же ей продала этого близ... близне... близнеца. Я по понедель... я ей бы не дала альки по складовитости, но я уже сначала знала то, что э, я продам одного же ребеночка, э, но я не хотела продавать, ну, как бы, э, продать первого жеребенка. Э, вот, ну и я продала только как бы первым продала, но еще первый остался, ну, в общем, поняли, да, короче, один, одного продала, второго оставила, а, второго, первого звали неучик, это Пусик, вот такой вот коник, я, ну, вот он, сейчас я вам покажу красавчика моего. Я купила вот эту красавицу, да, она мне очень нравится. Я уже давно искала этот окрас, но никак не могла найти его на продажах, а другие игроки, у которых был этот окрас, не соглашались продавать его. И Я все же нашла этот окрас и за очень дешево, за 88 тысяч И я, конечно же, сразу купила. Как вы помните, вчера, то есть в 28-й, ой, да, 28 части, в нем было много, где-то 100 тысяч с чем-то и вот на эту лошадь я их остальные, в общем, потратила, вот, а еще остальные я потратила еще на кого-то, не помню, в общем, и она, кстати, беременная, рыцарь, вот такой вот конь, это фриз, да, тоже, да, фриз, а, вот такой классный кстати вроде это я ее случалось или нет я не помню вообще вот такой вот эх, скелет да ой он что сейчас исчез? исчез так давайте подождем да он исчезает прикольно так дальше также как вы помните я хотела случить Еву и Черныша, и я, у меня это получилось, в общем, я их случила, и у меня еще было 6 ор, и я эти все 6 ор, я не знала, куда их подевать, и решила дать ей Евке, чтобы она родила мне э этого ослика. И я так и сделала, я все орки ей дала, и вскоре у меня родился бурый, бурый, то есть рыженький ослик, это был опять же мальчик, ну, как бы, у меня есть уже рыжий, и тем более мальчик, как бы, и, ну, как бы, я хотела, и у меня было очень мало денег, и я его решила продать за 10 999 IQ. и... Вскоре его вроде бы купили, это его, да, это его купили, вот, и он, я назвала умником, вот он, сейчас я вам покажу, вот, осляшки, я ему дала этот Афикс. как вы видите, это отец Черныш и Ева, а вот его навычки да, вот, такой красавчик, а, ну, как бы, у меня есть уже такой же э ослик, у этого, ну, рыжик, да? Ну, как бы, и я захотела его продать. Вот. Также, <coughs> вроде бы, так, вот Мюсик, кстати. Вот он. Это близнец нашего пусика, <laughs> английский. Вот, Solar Prin Princess, Solar Prince. или как это читается, не знаю. Вот он, вот. в общем. Это игрок Чикаго, да. Вот, она качала мою красавицу. Вот здесь он находится. Вот, его имя. Да, это на каком-то, не помню, на нас что-то. На каком-то таком на сайте называется язык. Блин, забыла. Ну ладно, в общем, на каком-то там языке написано. Вот. Да. Давайте, кстати, и, как вы помните, да, в 28 части я говорила, то, что хочу продать Заю. И давайте на нее сделаем аукцион на моем форуме, потому что ее уже не, бы, не покупают почему-то. Так. Так, пишем. А... Ой. А... на площадь. 200. Так, ой. Я их. Так, свой. ой, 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 -ой, -ой. что я сделала? Что я сделала? Не то. ну то нажала. Так, ладно. Алк. На лошадь с. Ну, что такие ГП? такой ГП. Значит, я хочу продать эту кошечку. Так, вставляем. Начальная цена. Ну, давайте сделаем так. Аукцион. Кончатся или как это кончится тогда, когда то идет до той та, цены и цены, которые мне понравятся. А мне понравится цена, которая там, не знаю, ну, как бы, когда уже дело пойдет, пойдет ну, там, про пропуски, то с радостью я продам ее, да? Ну, наверное никакой дурак ее не купит за это, но хотя возможно, потому что я на многих аукционах видела такие цены, какая-то дурацкая зяха, ну или там гпшница, ну к примеру зая, да, и продают ее, короче, за какие-то пропы. Ну, предлагают какие-то пропуски за нее. Ну и, конечно, зая тоже возможно. Будут на Зая тоже предлагать какие-то пропы. И, конечно, я соглашусь. Кому кому нравилась зая, у кого и у кого есть большие деньги или там пропуски, то, конечно, можете здесь поучаствовать на моем аукционе. Возможно, э эта зая станет вашей лошадочкой. Ну а сейчас, друзья, у нас опять время кончается. И с вами была я, э, игрок какой-то... Ой, какой-то...